социум, да, и наши друзья. Например, все друзья с детьми. Вместо того, чтобы получать какую-то поддержку, женщина, например, регулярно слышит о том, что ну а когда уже вы? Ну а что ты ребеночка не рожаешь? При этом даже не догадываясь о том, что вообще есть какие-то сложности, может быть, вы очень-очень хотите этого. Вот такое давление нередко, ну, даже не давление, да, может быть, из благих каких-то побуждений или просто из интереса, но при этом это может быть очень ранящим, задевающим чувства, да, как будто бы вас не понимают. Иногда, особенно если это длительная уже история бесплодия, говорят женщины о том, что я уже и не хочу ни с кем общаться. Да? Я так устала от этого, от того, что спрашивают, а может быть даже не спрашивают, просто бесконечно рассказывают о своих детях.